Всем привет, ребята, с вами Сонька, и сегодня мы будем играть в одну очень интересную игру. Вот, сейчас я вам прочту ее название. Вот, «Метеоритный дождь. Приключения драконов». Вот. Обязательно заходим. Я тут уже развиваюсь 2 дня. Мне очень сильно нравится эта игра. И сегодня я вам покажу, как бесплатно заработать яйца. Совершенно просто бесплатно. Вот. И как можно заработать деньги. Да. Вот все мои драконы. У меня, по-моему, еще есть одно яйцо. Сейчас посмотрим. По-моему, оно есть. Яйцо. Вот, есть одно яйцо. Сейчас я вам покажу, как его заработать. Но сначала мы его вылупим. И, ребята, я вам сразу говорю, отсюда выпадают не вот такие, ну, могут выпасть, конечно, вот такие. Но отсюда не выпадают обычные, а отсюда выпадают такие вот неоновые, светящиеся драконы. Вот, и как бы их надо вылуплять в инкубаторах. Этого, ну, мне не хочется идти пешочком, буду сейчас возьму любого. Вот, например, вот дракончик. Сажусь на него и полетели. Она для меня очень сильно интересная. Мне кажется, это игра для любителей адоптами, потому что тут можно, ну, как бы... Кто мечтал о райд-пэте, о флай-пэте, тут все это есть. Тут также можно трейдиться. Также можно обустраивать дом. Ну, давайте предложим ему. Так, яблоко. Сколько яблок? У меня одно, значит, одно яблоко. Так. Ну, дракон, я согласна. Ну, как и следовало ожидать. Вот, нам метка будет показывать, где наш дом. Прям как и в адоптме, помните? Это написано home. Вот тут вот в инкубаторе. Кладем сюда яйцо. Да, конечно, оно будет вылупляться. Но пока оно вылупляется, мы начнем к самой теме. Так, ребят, ну вот. Мы уже тут. Нам нужен любой самка или самец, но только взрослый. Вот у меня, например, будет самец. И вбиваем в чат. С кем можно скрестить самца? Ну или же самку. Все копируем. Ну, сейчас я это быстренько все скопирую. Коп. И пишем. Или же мы можем не писать, а самим. Просто вот так брать, тыкать на людей и на вот так на верхнюю кнопку. Вот вверху там, где будет сердечко. Шетч. Вот. И так пишем. Или же самим. Так, чуть-чуть. Ну, можем сами вот так подходить, кидать. И предложение. Просто, ребят, еще, когда вы, например, у вас еще есть яйцо, еще нельзя вам, ну, как сказать, тогда вам еще нельзя пока что этот способ делать. Вы должны вылупить яйцо, или же или у вас есть в рюкзаке яйцо. Вы его обязательно должны
вывести. Ну, оттуда пусть выпадет какой-нибудь дракон. Блин, капец. Да, я понимаю, то, что у меня мало пока что. Ну вот, дракончики. Я их пока что их еще не прокачивала. Ну, только этого и этого. О, кстати. Ну, да. Так, также тут. Ладно, ребят, пока у нас яйцо выводится, я вам покажу, как зарабатывать деньги. Для начала берем дракона. Или же пешком идем. Летающего. И идем вот сюда. Можно, ну тут это, наверное, да, тут, наверное, можно зарабатывать деньги, но это не точно. Тут просто типа игра. Я не знаю, дают ли за это деньги, поэтому советую вам все-таки попробовать. Я для вас попробую. Так. Капец, как сильно жестко лагает. Тут, короче, надо за все это время надо успеть проделать все эти круги. Точнее, в них всех проехать нормально. А Соня этого не умеет. Завидуйте молча. Так. Это кольца. Блин, надо как можно больше колец. Думаю, я не успею. 10-9 вот уже. Таймер кончается. Есть, я успела. И вот мне дали монеты. Мне дали 700 монет за то, что я успела. И у меня тут задание выполнено. Вот, плюс мне еще дали вот столько монет. Это первый способ. Можете так играться. А вот. Да, это работает. Вот. Второй способ, как заработать монеты. Это можно привести в одно местечко. Уж не помню, где оно. Ну, где-то вы тут можете полетать. Найти эти места. Блин. Вот они шли. Нет. Просто полетаете тут. И вы должны увидеть кое-что. Вы можете даже не запоминать. Просто лететь, куда глаза глядят. Да, я сейчас ближе что-то к моему дому. Мне туда совершенно не надо. Тут вообще уже кончается. Что? Где все это? Я точно помню, это точно в этом мире. Смотрите, где это может быть, если это где-то тут. Ладно, ребята, сейчас, когда включу, тогда и найду. Вот, ребят, я нашла это место. Вот тут будут бегать такие вот штуки. Вы их должны как бы убивать. Как-то вот так убивать. Но будьте аккуратны, вы можете так своего дракона убить. Так мало вероятности, что вы деньги получите как-то. Просто тут говорили, как надо убивать мобов. Ау. Блин, капец, какой он медленный. Ём. Чё все так на меня-то? Вот, видите?
дракон мясом. А, это для получения еды. Вот для чего это. Это для бесплатного получения еды. Просто убиваете животных и получаете много еды. Капец, как они уже достали. Вон туда можно идти. Ладно, все-таки там мы помогу. Вообще говоря, это даже много людей. Просто вот так можете их убивать. Очень просто. И получать много еды. Некоторые даже, кто-то меня просил за мясо дракона. Ну в чем проблема? А нет, то есть дам дракона за мясо. Говорю, ну тогда это был только мой первый день, я тут ничего не знала. Вот это для получения еды надо. Просто берем, убиваем этих штук, крюк, который всех бесит. И получаем много еды. Ну, короче, много чего. Все, уходим. Это был способ для получения еды. Я получила вот столько. Теперь я смогу кормить своих драконов. Вот, да, эти два способа, они очень сильно вам понадобятся. Тут также есть общий магазин. Вы тут... Капец. Вы тут можете поплавать. Неплохо так. Уберите. Да не надо мне это. Ребята, помогите. Сори. Капец, я еще и прогушкой заболела. Все, вот. Выпрыгиваем из воды. Правда, это практически невозможно. Просто садимся на дракона и летим. Вот если же вдруг вашему дракону, ну вот, ему плохо что-то там. Вот, все, ему хуже становится. То просто нажимайте на него, на пластыри. И вот, используйте их. А это чтобы оживать дракона, если он у вас умер. Ну вот. Кому было надо. Спасибо вам огромное. Надеюсь, кому-то это понадобилось. Спасибо за просмотр. Всем удачи и всем пока.